это такое? Ну, смотрите, какой-то человек, можете общаться. Здесь может быть, да, какое-то общение с, например, либо с супружеской парой, либо это какая-то, может, юридическая структура, потому что король жезлов в перевернутом, это может быть человек из власти, например. В принципе, он не несет для вас какой-то небезопасной ситуации, да, вы можете советоваться, например, это люди, знаете, это могут быть люди-профессионалы, у которых есть четкий расчет в каком-то деле, понимаете, вы можете советоваться, рыцарь кубков, перевернутый, это про какие-то интриги, может быть, да, какой-то обман. Ага, будьте еще, конечно, и осторожны. Возможно, это люди будут, которые захотят вас обмануть. Ну, либо вас, если обманут, то вам такие специалисты